Добрый день, уважаемый президиум, уважаемые коллеги. Я хочу поблагодарить и Марину Николаевну и Долженко и Сергея Викторовича за приглашение читать перед такой аудиторией. Значит, я, поскольку работаю в терапевтической все-таки клинике, как видно за название, то решил посвятить эту, ну, свой доклад таким примером, кейсом, можно сказать, которые чаще всего, наверное, встречаются. Потому что через пищеводную эхокардиографию это методика, которая все-таки является дополнительной к трансторакальной эхокардиографии. Всем ее делать не надо, но есть определенные состояния, которые требуют какого-то какого-то уточнения. И задача врача-кардиолога – это вовремя выявить пациентов с определенной патологией, направить ее в хирургический стационар и мотивировать лечащего врача на то, чтобы он это все-таки вовремя сделал. Ну, вначале хочу сказать, что… Через пищеводная эхокардиографию, достаточно простая, безопасная процедура. Максима... Ну, то, то, что единственное, что и чаще всего встречается, это травматизация мягких тканей глотки, гортани, соединение пищевода с желудком. Поэтому, поэтому нужно стараться всегда ее выполнять максимально, максимально щадя пациента и, собственно говоря, и датчик. Вот. И о чем я бы хотел поговорить. Оценка структуры и функции метрального клапана. Что нам необходимо исследовать? Это морфологию клапана, протяженность поражения, локализацию дефекта регургитации, механизм. И э, очень важно помнить, что, как правило, выраженность морфологических изменений э, часто не коррелирует с выраженностью регургитации. Бывает, э, так смотришь, казалось бы, что там, ну чуть-чуть, но регургитация выражена, и пациент действительно имеет симптомы. Ну, качественная, качественная оценка, тяжелая э, метральная регургитация. Что мы смотрим? Морфологию клапана. Смотрим на флейл, отрыв папиллярной мышцы или большой дефект в кооптации, наличие его. При цветном доплеровском картировании мы должны обращать внимание на <coughs> центральный поток, очень большой, и особенно на эксцентрические потоки. Если мы видим эксцентрический поток, то мы должны понимать, что это или флейл, или, или рестрикция э, створки, которая э, будет обуславливать клиническую картину. Э, Доплеровский сигнал, конечно, должен быть плотный, э, редко бывает треугольный. Но если бывает, то это уже совсем плохо. И э, другие показатели. Если вы видите э, такую нормальную ПИЗу, на, при пороге на Эквиста 60 в стандартных настройках, то это уже как минимум умеренная метральная недостаточность. И количественные, что мы читаем, вену контракта. Вот раньше, еще лет пять назад, я помню, мы в книжках читали, что вену контракта нужно мерить только в, ну и в статьях, собственно говоря, только из четырехкамерной позиции, в двухкамерной она завышает, как правило, значение. Но сейчас мы видим, что <как> вот, вена контракта больше 8, если она средняя. Это особенно применяется к митральной недостаточности ишемического происхождения, потому что там не центральный дефект кооптации, а он линейный по всей, по всей линии митрального клапана. Кроме того, смотрим на поток в легочных венах, на скорость волны Е, ранней волны. Больше 1,5 – это характеризуется для, характерно для выраженной. Ну, больше 1,2 считается уже как минимум умеренная. Вот. И конечно же, смотрим на эффективное регургитирующее отверстие. Больше 0,4 для дегенеративной первичной метральной недостаточности и больше 0,2, опять же, что характерно, это характерная особенность для ишемической метральной недостаточности, опять же, из-за дефекта смыкания с твороком. Ну, на что обращаем внимание? Вот это в прошлом году вышла замечательная такая статья что, где объяснялись, какие же, какие бывают, да, что мы должны всегда смотреть, особенно по парастернальной оси, э, линию, э, линию кольца э, клапана, каптацию. Если нормальная, мы видим это, вот нормальная, да, э, за линией, э, э, за линией кольца. Тут балонирование, так называемое, створочка чуть-чуть, чуть-чуть э, за ней, но в принципе, э, э, отличается от пролапса тем, что тело створки оно хорошо заходит за линию смыкания. Это задний пролапс, тут белифлет пролапс. Обе створки заходят. И флейл, это когда мы видим край, край створки, тут хорошо показан край створки, именно край не тело, как при пролапсе, заходят в левое предсердие или за другую створку, двойной контур мы имеем и, и ну, западание или обнаружение хорды в левом предсердии. Флейлы часто бывают небольшими, трудно заметными, поэтому часто эти диагнозы при повторных, при повторных эхокардиографических исследованиях особенно в терапевтических стационарах они снимаются и э, пациенты опять проходят в следующий круг следующий круг следующий пока наконец-то к кардиохирургам не попадают и и им не оказывается Та помощь, которая должна быть оказана. Ну, это вот э, так для мотивации э, врачей. Чем раньше вот эти исследования все, они э, вот из 97 -го года, и в 2009 году было вот второе исследование. Ну, их на самом деле очень много, которые наблюдали пациентов, видите, сколько лет. 10 лет, тут 10, тут 7 лет, они все показывают, что чем раньше проходит э, пациент с умеренной или выраженной, даже бессимптомной митральной регургитацией, бессимптомное лечение хирургическое, пластику клапана или замену клапана, тем больше, э, тем больше он живет, тем меньше имеет осложнений. Э, вот, э, хотя э, вот еще одно такое исследование, э, тут, э, собственно говоря, митральная недостаточность от флейла, асимптоматический бессимптомный пролапс митрального клапана, Бессимптом, бессимптомная, но тут по рассчитали. считали, 0,4 совсем плохо, вы видите. Вот. Это все дегенеративно имеется в виду, первичная митральная недостаточность. Чем раньше хирургия, тем лучше выживаемость. Это, кстати, было исследование на молодых пациентах. Все. Ну, что касается сегментарные э, структуры э, немножко отличается сегмент, э, сегмент, э, от, оценка сегмента при пищеводной при трансторакальной кардиографии. немножко по другому луч идет э, мы видим что в четырехкамерной позиции с четырехкамерной позиции мы можем просмотреть все э, все буквально э, сегменты А1П1 когда есть немножко часть аорты мы видим когда мы видим еще две сворочки трехстворчатого клапана, то это 2х2, и когда 3х3, это когда у нас створочка практически видна, то это трубстворчатого клапана, понятно, он лучше отдалился, это 3х3. И то же самое в двухкамерной позиции, можно еще более детально уточнить. Э, э, структуру э, поражения, локализировать поражение. И таким образом мы к небольшим таким вот э, случаям. Вот э, молодой человек был, э, э, тоже подозревали, что ему надо, ну, подозревали у него выраженную ментральную недостаточность. Но сразу после решили на кардиографии, можем увидеть, что, что Волна Е небольшая совсем, 79 сантиметров на секунду. Поток регургитации, максимально, что я вывел, какой-то ну, не, не плотный, бледноватый. Да. уже после сейчас вот, Значит, а вот при через исследовании мы видим, да, небольшая, буквально такая между небольшой, и умеренной вот. И вот здесь вот а, небольшой задней а, а, задние Вот. А. Возможно, тут какой-то парень занимается лыжным спортом, падает, бьется там что угодно, вот, тут что-то у него, а, но его ничего не волнует. Просто вот, вот, мама вот, полновалась, волновалась. Поволновалась. А, собственно говоря, просто наблюдение. И все. Вот в другой случай мы видим утолщенно сбойка, утолщенно, вот, да? пролаз, миксоматоз, это да? типичный миксоматоз. Можно сказать, что какая-то да, структура. А, вот, а, возможно, кто ну, вот я картинку такую выбрал классического миксоматоза. Там есть варианты, где чуть-чуть кордоли -чуть на полость левого предсердия. возможно небольшой флет. И, и тут пациентка жаловалась, у него внезапно после мануальной терапии такой жесткой возникли и нарушения ритма желудочковых, и главное отдышка. Э, и раньше у меня не было нейтральной недостаточности, несмотря на вот такой вот пролаз Но мы вот видим, что... ну, собственно говоря, тут видно, что умеренная все-таки недостаточность, А, сейчас. Да. Сейчас. Вот, э я не Ну, ну что-то, да. Сейчас, а, видим, что все-таки недостаточность, э да. Есть на камеру клапане небольшая вот И мы видим, что виза небольшая, э и как она не совсем эксцентрична. Хотя там есть эксцентричная лица, э но э мы видим, что, кстати сказать, Е А меньше одного. Это уже э говорит о том, что давление в левом желудочке не повышено сильно. И э говорит, что вот это в начале свет оно немножко больше его на Человек волнуется, как у него повышается. А это уже позже исследование, она чуть уменьшилась даже его на Результат ревматического заболевания. Рестрикция, рестрикция, задней створки, выраженная дилатация левого предсердия и правого предсердия, длительная нам на смерцательной аритмии. И вот так вот выглядит это регургитация, поток регургитации, Он эксцентрический. При флейле эксцентрический идет в сторону от хорда. Это всегда надо помнить. При рестрикции в сторону пораженной, пораженной створки, что здесь очень хорошо видно. Мы видим скорость на квеста 50, большая, пиза достаточно. Тут выражена. Ну, мы задели чуть-чуть трехстворчатый клапан. Видно, что выраженная тоже и недостаточность на трехстворчатом клапане хороший эксцентрический поток, створка задняя практически не движется, вот, и тут нужно и большой, видите, скорость 143 волны Е и большой, достаточно четкий поток на трехстворчатый, на поток нейтральной регургитации. Здесь также обращаем внимание на то, что есть небольшой дефект флейл. Он вроде бы из творки тонкий, и он э, не бросается в глаза. И, конечно, всегда надо стараться смотреть с разных позиций, выводить полупозиции даже. Э, потому что в определенной части, если мы не видим, из-за чего метральная регурфитация, конечно, иногда мы и, и так и не поймем. Редко, но не поймем. Но если очень сильно смотреть, то видно, что здесь есть небольшой двойной контур, небольшое западание одной из творок. Так, это э, тот же пациент, и вот такая вот у него недостаточность, такая у него недостаточность. Здесь еще один случай, это очень тяжелый пациент, э, он тоже поступил по поводу мерцательной ритмии, ему э, на восстановление ритма. Мы видим, что низкая фракция выброса, очень очень большая дилатация левого предсердия. Как-то и в заключение, по-моему, писалось, небольшая метральная недостаточность. Ну, видно, что здесь, что она как, как минимум не небольшая. Смотрите, как, как хорды видны уже в и части створок, видны в левом предсердии. На это нужно обращать внимание. И, слава богу, он прооперировался, и у него все хорошо сейчас. Вот. Это уже другое немножко. Тут пациента прооперировали по поводу, протезировали ему метральный клапан по поводу ревматизма, и через два года про трехстворчатый почему-то забыли. Вы видите, какая рестрикция папиллярной мышцы идет. Вот. И вот это то, что с трехстворчатым бывает клапана такая выраженная недостаточность, типичные такие осцы, отеки на ногах, то есть надо срочно еще оперировать, что-то делать. Видите, функция протеза нормальна, а тут треугольный характерный такой рисунок на доплеровские спектр. Еще один, так сказать, его пример. Ну, оценка функции протеза. Мы всегда, когда смотрим протезы, сейчас нужно смотреть, что? На движение раскрытие и закрытия, наличие, кальцификации, различных дополнительных материалов, прорезывания. Вот. Ну и, конечно, на цвет, цветной доплер использовать. Так, ну Пошло бы все прочитали. О. Да, физи... ну как правило у, у, у любых протезов есть небольшая физиологическая регургитация, значит, ну вот так она выглядит. Обычно у нас вот такие вот двулепестковые ставятся с такими вот потоками регургитации. Такие уже почти не ставятся протезы, таких я тоже еще не видел особо очень много. Вот, но как правило центральная регургитация это характерно патологическая для биологических клапанов и параклапана для любых видов протезов. Ну, вот такие мы видим да, ограничения транстарокальной кардиографии. Что мы оцениваем? Смотрим раннюю диастолическая скорость. Обычно 1,9 это для нормальных протезов, меньше 1,9. Но для, собственно говоря, 1 ,9, больше 1,9 как и средний градиент 10-12, может быть для Star Edwards вариантом нормы и, и, и сен -Жуда. Но обычно нормальные значения меньше 5-6. Вот. Возрастание градиента иногда может быть при гипер, гипердинамических состояниях, несоответствие протезам пациенту, регургитации и его стенозированию. Ну, вот вариант нормальной функции протеза. Надо смотреть обычно всегда градиент, особенно при мерцательной аритмии, в нескольких комплексах. Тут просто не показано, но обычно так и меряется. Вот. И всегда надо обращать внимание, вот, стараться увеличить, просмотреть хорошо клапан и движение створок. Тут все нормально. И небольшая такая нейтральная недостаточность. При протезе ортального клапана средний арген должен быть менее 20 всегда, скорость менее 2 метров на секунду. Можно осмотреть комбинированный показатель. Это Скорость максимальная на выносящем тракте левого желудочка к скорости максимальной в АОРте очень просто по калькулятору раз прочитал, если что-то вдруг не ясно. И в конечном итоге можно посчитать эффективную площадь отверстия, форму, форму доплера тоже смотреть она должна быть ранняя, треугольная, с ранним пиком. Не со средним, вот как мы увидим, а с ранним. И скорость нарастания меньше 80. Точно так же смотрим на параклапанную недостаточность. Тут мы не можем вену контракту, так грубо говоря, померить, а лучше смотреть по площади. По площади в парастернальной позиции, по короткой оси. Ну, то же самое можно и при транстракальной, и при через пищеводное померить Ну, вот так вот видно немножко, да, через пищеводное кардиография. Вот пациентка, пациентка с, нет, пациент с умеренной, такое мы видим, тут стеноз, тут стеноз, тяжелый случай, кстати сказать. Что за путик? Путик тут, а? А на, артальному? на артальному, да, на артальному. Такой. След, э, следующий, следующий. Да. Про, вот. И, и мы видим, что э, его недавно прооперировали буквально, там полгода прошло, и вот у него началось ухудшение непонятное. Мы видим, что одна из створок, к сожалению, не функционирует. Вот. Есть Ну, ладно, такой слайд. Есть и средний градиент высокий, 52, 50 где-то миллиметров ртутного столба. И, конечно, это требует уже, уже реоперации. Дальше пациентка. Значит, тут два клапана протезирования. На метральном клапане средний градиент хороший, 5. На аортальном клапане средний градиент тоже в принципе нормальный 12, но есть вот такая вот выраженная недостаточность, параклапанная. это при трансторакальной кардиографии видно, что она ну, умеренная с большой натяжкой. Вот. видно прорезывание небольшое вот дефект и виден какой он по, по короткой оси на это нужно обращать внимание и конечно к сожалению эта пациентка второй раз ей делали уже протезирование ортального клапана меняли клапан это драматическая абсолютно ситуация там два месяца прошло после операции такие вот симптомы тяжелые вот. но она требует снова ее нужно направить к хирургам вовремя вот еще один. все зависит кстати сказать и от датчика и от настроек потому что вот это на, на, я на другом аппарате делал, Тут немножко хуже визуализация этих потоков, при, ну, ну, в общем, по-разному бывает. Вот. Надо а, а, не только на цвета ориентироваться, а на а, обычную серую шкалу, это очень важно. Но, а, что касается тромбов, да, тромбы желательно у больных с мерцательной аритмией, если есть возможность перед кардиоверсией. Хорошо, да. Перед кардиоверсией, конечно, надо их стараться выявлять. Потому что все эти исследования от СПАФа до АФЕРМа и так далее, да и сейчас делаются, показывают, что нету у пациентов, у которых нет, ой, нету тромбов. Нет, да, все нормально. Они лучше живут чем те, и дольше, чем те, у которых есть тромбы. Вот. Это то, как выглядят часто артефакты. Вот то, что мы имеем. Смотрим на вот эту точку как она, она говорится. Там бывает липоматоз, бывает, она бывает очень гиперэхогенна. И всегда эти тромбы, которые кажутся, что они тромбами, нужно смотреть в разных позициях. В разных позициях, если они есть, то это тромб, скорее всего. А если он есть только на одном уровне, там, где вот эта точка, она такая гиперэхогенная, то, скорее всего, это не тромб. Это пациентка с выраженным феноменом спонтанного контрастирования, на который тоже нужно э, обращать внимание, потому что это, мне кажется, даже более опасное, такое острое состояние. Она в результате через три дня получила, даже не после кардиоверсии, а получила ишемический инфаркт, к сожалению. Вот Это еще один пример, как выглядит выраженный феномен спонтанного контрастирования, такой низко, ну, видим, снег, как говорится, снежит очень, очень сильно, и низкая скорость, как правило, ниже 20 сантиметров. Вот это как раз тромб. Ну, это во взрослой, во взрослой кардиологии имеется меньше значения, такое редко очень выявляется, но тем не менее. Это и при транстракальной кардиографии хорошо выявится, может. Вот, вот такие вот дефекты межпредсердной перегородки. А такие даже, наверное, хорошо, если пациент пойдет на изоляцию легочных вен, ему функцию не надо будет особо мучиться с функцией, сразу попадет туда в и все будет нормально. Вот. Ну, такие артефакты, то, что пугает часто докторов, это поперечный синус, его визуализация. Он находится между задней стенкой аорты, легочной артерии, передняя стенка левого предсердия. Бывают бессимптомные больные, вот приходят и вот такие вот бывают у них картинки, абсолютно ничего их не волнует. Просто перенесли какое-то воспаление там, или пневмонию какое-то время назад, или какой-то бронхит, лечились антибиотиками. Но это ну, ничего страшного. Бывают вот такие n-face такие артефакты, просто с коррекцией угла связаны, узелки орантии, которые часто непонятно за что, за что только они не, не воспринимаются. Ну, и стахи, ведь обезьевые клапаны даже, ну, это уже так просто, наверное, когда человек еще не все прочитал, ему кажется, что он что-то увидел. Вот. И еще Пару слайдов буквально. Можно. Сергей, еще пару слайдов можно? Чуть пролистать тут. Вот хотел показать еще разрастание лямбла. Okay. вот это вот они бывают они бывают кстати сказать при если идет человек на операцию наверное по кардиохирургии то на них надо обращать внимание хирурга потому что они могут быть источниками тромбоэмболических событий в некоторых исследованиях это показано хотя мало таких исследований вот ну собственно говоря все спасибо за внимание